Марк Юдалевич, Оприка. Мы тебя любили с малолетства, Оприка, что светлая текла. Научились мы в тебя глядеться, а потом смотрели в зеркала. И на нашей улице Олонской, что там ребятишки, старики, неизменно верили, что солнце по утрам выходит из реки, а под вечер, уходя на запад, где-то прячется на дне. Оприка, я помню даже запах на родной приречной стороне. Запах детства, аромат живицы, на воде настоянной хвои. Оприка, со щедростью царицы раздавала нам дары свои. Гордые, на удилище связки, помню, возвращались мы с реки. И сверкали щуки, подъязки, окуньки и стерлядки, чебаки. И не зря про нас не ходила слава, что на речке нас не победить. Мы сначала научились плавать, много позже по земле ходить.